Приветствую, уважаемые натуралисты! С вами канал ЗУ. Мы собираем большую видеоэнциклопедию обо всех животных планеты. Любите природу вместе с нами. Подписывайтесь и поехали! Друзья, что вам известно о колдовстве? Нет, не о том, которому обучают в Хогвартсе, и даже не о магии Средиземья. Давайте вспомним классику, например, шекспировского Макбета и его 3 ведьм. Там очень неплохо передана вся каноническая колдовская атрибутика, включающая и представителей фауны. Издревле некоторые животные, спасибо человеческим суевериям, были выбраны служителями злых сил, символами и участниками черной магии. Понятно, что очень удобно объявить соседку, владелицу черного кота, ведьмой, вызвать инквизицию, а хозяйство ее прибрать к рукам. Но животинка-то страдала ни за что. Итак, помимо упомянутого черного кота, в черный список попали жабы, змеи и петухи с курами. Понятное дело, тоже черные. В некоторых культурах бедные птички иногда считались чуть ли не одним из воплощений самого прародителя зла. А теперь представьте себе, что было бы со средневековыми европейскими обитателями, попадись им не просто петух с черным оперением, а петух черный с головы до ног. Однако мы живем в век прогрессивных взглядов, поэтому без опасений представляю сегодняшнего героя. Аям Чимани, или черная индонезийская курица. Они имеют доминантный ген, который вызывает гиперпигментацию. Это приводит к тому, что куры черные не только снаружи, но и внутри. Их кости и внутренние органы тоже черные. Кровь у них красная, но существенно темнее, чем у кур обычных пород. Эта инферальная птичка – одна из самых древних одомашненных птиц. С европейским населением столкнулась относительно недавно, только в 20-х годах прошлого века, когда на родных индонезийских островах ее впервые стали изучать голландцы, а спустя еще почти 80 лет их вывезли на континент. Вид возник не сам по себе, а явил собой результат вековой романтической саги между зелеными джунглевыми и банкивскими джунглевыми курами. В результате связи поколений влюбленных получился гибрид, от которого и пошли наши чернушки. Поэтичное название Аям Чимани, кстати, расшифровывается более чем примитивно. Аям – это курица, Чимани – совершенно черный. Что получается? Правильно, совершенно черная курица. Можно подумать, что у индонезийцев было туго с фантазией, но это название действительно полностью оправдывает себя. Эти куры не просто черные, они черные, как безлунная ночь, как кофе, ну и так далее. У этих несушек черные перья, глаза, гребешок, бородка, кожа, кости и внутренности. Они похожи на статуэтки, изваянные из черного камня. Но почему? Как так вышло? Генетика бессмысленная и беспощадная. Формально у всех Аям Чимани фибромеланоз, то есть генетический сбой, при котором активность гена, отвечающего за меланин, в 10 раз выше нормы. Вот и выглядят курочки, как будто их заживо обуглили. Но одним только цветом оригинальность этих красавиц не ограничивается. Размножаются они, например, редко и неохотно, а у самок вдобавок понижен инстинкт насиживания. А это значит, что курица может снести, где попало яйцо, после чего решить, что не барское это дело теперь еще и сидеть на нем и тупо сбежать.
оставив отпрыска на произвол судьбы. Подобное пофигистическое отношение к детям приводит к тому, что стоимость кур, яиц и цыплят может достигать баснословных сумм, типа $200 за курицу в родной Индонезии и уж совсем неприличных 2-3 тысячи долларов за ее пределами. Для тех зрителей, у которых сейчас загорелись знаки доллара вместо зрачков и которые уже помчались гуглить запрос «Аям Чимани», уточняю, разводить адских курочек – бизнес прибыльный, но очень и очень проблемный. Индонезийки коварны, капризны, злопамятны и склонны к истеричности. К человеку до конца привыкнуть не могут, даже если знают его со времен сидения в скорлупе. И на попытки к ним приблизиться реагируют примерно как дикая львица. Кроме того, Аям Чимани считаются курами декоративными, а посему не утратили ряда качеств, присущих диким предкам. А именно, бегают и даже летают они весьма неплохо. Но и это еще не все. Ко всем прочим милейшим чертам характера кур с избытком меланина они еще и очень агрессивны. Например, на острове Бали их используют в качестве бойцовых пород. Так что ваши фермерские будни окажутся значительно более захватывающими, нежели у обычных курозаводчиков. Аям Чимани черные. Да, конечно, это вы уже поняли. Но нельзя забывать, что они должны быть угольно-черными, с зеленоватым или фиолетовым отливом на перьях от кончика клюва до кончиков пальцев. Если даже кончик языка у наседки бледнее всего остального, долой такую курицу из селекционного конвейера. Это явный брак. Кстати, в связи с этими красавицами в сети ходит фейк и продолжает вводить в заблуждение честных граждан. Какие же яйца должны нести черные куры? Черные? Ничего подобного. Избыток меланина не влияет у Аям Чимани на цвет двух вещей – крови и яиц. Яйца у них белые с розоватым оттенком. Если их разбить, то они ничем не будут отличаться от тех, из которых мы привыкли делать яичницу. Но, как ни парадоксально, из обыкновенных с виду яиц вылупляются милейшие черные цыплятки, как будто только что вылезшие из дымовой трубы. Кстати, несмотря на проблемы с насиживанием, матери из чернушек очень неплохие, поэтому если уж потомству повезло на свет появиться, то у них есть все шансы дожить до обретения гребешков, сережек и пышных хвостов. В целом, Аям Чимани порода, конечно, редкая. А чего еще можно ожидать от курицы, которая несется в тропических джунглях, периодически забывая о том, что она это сделала? Но людей всегда привлекала и будет привлекать необычная эстетика. Поэтому на сегодняшний день многие заводчики готовы терпеть все закидоны и выкрутасы этих адских кур. И они, черт возьми, того стоят. В Индонезии птиц используют в производстве яиц и мяса для местного потребления. Также они находят применение в религиозных обрядах и народной медицине, в том числе для лечения органов кровообращения и дыхания. Этих кур приносят в жертву для избавления от неудачи. В Таиланде породу считают обладающей мистической силой. В Европе Аям Чимани считается просто декоративной породой. А вы бы завели в своем курятнике черную курицу? Пишите в комментах. Кстати, заодно прошу вас написать, о каком из животных вы хотели бы увидеть следующее видео. Спасибо, что посмотрели этот ролик. Не забывайте ставить лайки и делиться этим видео с друзьями. Это очень помогает развитию нашего небольшого сообщества. С вами был канал Животных Зу. Мы собираем большую видеоэнциклопедию про все виды животных планеты. Любите природу вместе с нами.
нами. До скорых встреч! Сейчас здесь есть даже редкие декоративные птицы. Курица и петух породы Аям цимани черные как ночь, от кончиков лап до глаз и клюва. Даже мясо и внутренние органы у этих птиц имеют черный цвет.